Электронная реклама набирает обороты. 47% ТВ-зрителей готовы платить за безрекламные каналы. На YouTube за 2 месяца загружено столько видео, сколько NBC показывала за всю свою историю с 1948 года. Еще раз скажи. На YouTube за последние 2 месяца загружено столько видео, сколько NBC показывала за всю свою историю с 1948 года. Сколько? 10 миллионов. Столько пользователей каждый месяц у всех сетей. 10 миллионов. Нет, извините, наверное, сейчас. 10 миллионов – это столько пользователей, вероятно, у... Я просто читаю с видео. ABC, NBC и еще какой-то телеканал. Так работал бизнес приблизительно на протяжении 200 лет. Угу, 10 миллионов. Столько пользователей. Еще назад. На YouTube за 2 месяца загружено столько видео, сколько NBC показывала за всю свою историю. 10 миллионов. Столько пользователей каждый месяц у всех. Здесь просто с видео связано. Так работал бизнес приблизительно на протяжении 200 лет. 250 миллионов. Столько пользователей каждый месяц у всех. Это YouTube, Facebook и MySpace. В социальных сетях. 6 лет назад 250 миллионов пользователей в социальных сетях каждый месяц. Шесть лет назад этих сайтов не существовало. YouTube, Facebook, MySpace. Вы попали на фальшивую ссылку и получили 40 миллионов пользователей. Бесплатно скачали музыку за прошлый год 95% пользователей. Википедия появилась в 2001 году. Сейчас она насчитывает свыше 13 миллионов статей на 200 языках мира. Switch Kisco Nexus 7000 способен передать всю Википедию за 0,1 секунды. Switch Kisco Nexus 7000 способен передать всю Википедию за 0,1 секунды. Wi-Fi в ближайшем кафе кажется вам реально медленным? Но только не для Эн Чуэн Яна из Сингапура. Его рекорд набора СМС 160 знаков вошел в книгу рекордов Гиннесса за 41,52 секунды. Это 4 символа в секунду. Вопрос: сколько текстовых сообщений пересылает американец каждый месяц? 2272. Рекорд. Брэд Джейм из Лос-Анджелеса, Калифорния, в марте 2009 года послал 217 541 сообщение. Nokia производит в каждую секунду 13 сотовых телефонов. С момента просмотра этого ролика уже произведено 1898 аппаратов. Да. Сегодня уже 93% американцев имеют мобильный телефон. Но еще треть владельцев сотовых телефонов не ощущают его безопасным устройством. Но только до того момента, пока мы не говорим по телефону о пицце. Улыбка. $3 миллиона столько заработал Dell через Twitter с 2007 года.
феврале 2008 Джон Маккейн собрал 11 миллионов на предвыборную борьбу. В том же месяце Барак Обама не уделял внимания традиционному фандрайзингу. Вместо этого Обама усилил активность в социальных сетях и привлек 55 миллионов за 29 дней. Через интернет. А как ты используешь социальные сети? В крупных компаниях США 17% рабочих получили замечания за нарушение правил использования блогов. Выдержки из блогов. «Ненавижу моего босса Рона, ищу новую работу». А он не в твоем списке друзей? Анна, встречаемся в моем офисе. Твиттер сыграл беспрецедентную... это цитата босса. Анна, встречаемся в моем офисе. Он прочитал это сообщение. Твиттер сыграл беспрецедентную роль для раскрытия информации во время выборов в Иране в 2009 году. Короче, я думаю, все смогут зайти и прочитать. Как называется это на Ютубе? Знаете ли вы, версия 4? Есть разные версии просто. Знаете ли вы? Вот зайдете и прочтете. Просто речь идет. Во-первых, а кто знает, когда я должен закончить вообще-то? Или перерыв? 3 часа? Да. Уже сейчас 3 часа. Да, ровно. 15 минут перерыва, потом следующий. Сколько? 15 минут перерыва, потом следующие 1,5 часа. А сколько я уже проповедую? 1,5 часа. Боже мой. У меня 20 пунктов, я дал вам только один. Хорошо. До того, как мы уйдем на перерыв, я просто вижу Олю здесь. Я слышал, что у нее сегодня день рождения. Я хотел дома ее поздравить. Давайте мы ее сегодня поздравить. Видите, нет? Спасибо. Она мне помогает по дому, кто знает Олю. Она домоуправитель. Это она готовит дом для ретритов, для, то есть, уединения и все. Все эти поток людей, кто-то говорит, что пастора Санды нет дома, он на вокзале живет. Вот это вокзал. Вот это вокзал под ее руководством, да? Да, это тоже член моей домашней группы, по-моему, да? Все, выходите сюда, давайте вас поприветствуем. Бог вам всем устраивает праздник. Слушайте, давайте мы помолимся за наших сестер. Господи, в имя Иисуса, благодарю Тебя за мои сестер Ольгу и Людмилу. Господи, я благодарю Тебя за то, что они такие преданные люди Тебе, церкви и этому ведению. Я прошу, чтобы Твоя рука, Твое благословение пришло на них могущественным образом. Чтобы в этот день рождения Ты им сделала подарок Твой. Чтобы Ты, Господь, что-то послал свежее, новое в их жизнь. И чтобы, Господь, они поднялись на новые уровни взаимоотношения с Тобой. И чтобы Ты дали им мир, покой. И чтобы Ты дали им, Господь, Твою благодать, чтобы они могли осуществить все, что ради чего Ты их родил, послал в этот мир. Чтобы они могли прославлять Твое имя и утверждать Твою славу на земле. Господь, дай им особенный подарок в эти дни, Господь. И чтобы этот год был годом исполнения мечты, осуществления ожидания. Мы благодарим Тебя, Боже, что Ты это осуществишь и услышал. Тебе слава и хвала во имя Иисуса Христа. Аминь. Значит,
из-за того, что у нас еще занятия будут, мы не будем, ну, не будем затягивать слишком много. Поэтому, когда мы возвращаемся, да, это когда? 15-15, через 10 минут давайте, возьмем перерыв. Буду совершать ту ошибку, которую я совершал в начале, что я, ну, слишком много раз знал эту тему. Я буду вам только давать по пунктам. Да? Главные пункты, а вы уже потом разберете сами. Значит, пастор 21 века. Первый пункт. Самообразование. Знание. Он должен образовываться. Второй. Пастор 21 века. Это человек, который работает над своими лидерскими качествами. Пастор 21 века – это лидер. Это человек, который понимает важность лидерства. И который работает над собой. Чтобы стать лучшим лидером. Лучше и лучше. Потому что нет предела совершенства. Мы видим пример лидера жизни Иисуса. Марка 1:17. Он сказал, и сказал им Иисус: идите за мной, и я сделаю, что вы будете ловцами человеком. То есть, на английском там написано: я сделаю вас ловцами человеком. То есть, лидер – это человек, который уверен в себе. Одно из самых главных качеств лидера – это то, что он знает, куда он ведет людей. Я сделаю вас, я спасу вас, я избавлю вас. Вы лидер, вы стали, как знать, насколько вы лидер или нет. Если вы в состоянии бить себя в грудь и сказать: но следуйте за мной, я превращу вас куда-то, я сделаю вас кем-то, тогда вы лидер. Если вы еще не можете это сказать на сегодня, допустим, может быть, кто-то из вас слышал когда-то, когда я, это видео где есть в интернете, когда мы вышли на площадь, и я сказал: я беру ответственность. Если вы, украинцы, не будете брать ответственность за эту страну, я беру ответственность за Украину, за эту страну. Кто-то слышал или нет? Когда это знак высочайшего уровня лидера. Это самый высокий уровень лидера. Когда вы сможете выйти и сказать: идите за мной, я знаю, что делать и куда вас вести. Только за такими людьми действительно люди идут. Люди начнут идти за вами, когда вы дойдете до такого уровня лидера. Не просто блеф, да? Не просто, поблефовал и пошел дальше, да? А чтобы это действительно было подтверждено фактами, делами. Люди должны это видеть, что он действительно так говорит. Он не только так говорит, он действительно готов что угодно сделать. Это то же самое, как молодой человек, который делает предложение девушке. И приходит к девушке и говорит: все, выходи за мной замуж. Если ты действительно нормальный молодой человек, значит, у тебя должна быть к этому времени уже работа. Если это не блеф, значит, у тебя должна быть работа. Я тебя люблю, значит, все, могу тебя обеспечить. И работа, у меня работа, у меня жилье, у меня машина, у меня, я подготовлен, я зрелый. Все, тебе будет лучше у меня, чем у твоих родителей. Давай, выходи за меня замуж. Вот это нормально. То же самое здесь. Лидер – это человек, который может говорить, как Иисус: следуйте за мной, и я сделаю вас. Иисус он не, как вам сказал, какое слово там, он не перекладывал ответственность на Бога. Что идите за мной, я сын Бога, Бог вас сделает. Не Бог сделает. Я сделаю вас. Есть такие же лидеры на сегодняшний день, которые говорят: придите в церковь, Бог вам поможет, Бог. Нет. Когда вы действительно лидер, вы начнете говорить: я. Вот почему некоторые люди меня не всегда понимают в Украине. Думаю, что Пастор Сандей гордый слишком это самое. Потому что он говорит, он говорит слишком уверенно. Вот знак лидерства. Когда ты сможешь точно сказать, ты знаешь, куда ты ведешь людей, и точно не заблудишься, и они не заблудятся, и они видят, что ты действительно поможешь им состояться. Давайте я вам задам вопрос. На сегодняшний день, как вы оцениваете свой уровень лидерства?
кто из вас присутствующий может сказать, я еще не достиг такого уровня, или я уже достиг такого уровня. Давайте мы начнем. Кто скажет, что я еще до такого уровня не могу сейчас выйти на улицу в Украине, или бизнес, или в магазин, или в метро, и сказать, идите за мной, я вам дам будущее, я знаю, как вас сделать человека. То еще пока не может так говорить. Но к этому стремитесь, к этому нужно стремиться. А кто уже может так говорить, что я могу уже так, на сегодняшний день я могу уже на любом уровне выйти и вести людей вот так, кто уже может так сказать. Хорошо? И те, которые сказали, что вы можете так сказать, вы должны мне доказать, откуда, на чем вы основывали ваши слова. То есть должен быть факт, что вы уже либо делаете это, либо у вас уже есть проект, как это сделать. То, да. Я прежде всего, мне не стыдно за мою церковь, там, где я нахожусь. Я работаю в строительной компании, и моя работа это работа с застройщиками, которые покупают квартиры, я имею непосредственное общение с ними. И рабочие, когда их приглашаю в церковь, я как бы чувствую за собой ответственность. Слушайте, я знаю, куда я вас веду. Но это не то. Это совсем не то, что я имел в виду. Да. Ну, например. Да. Лично. Я вообще согласился с машиной. И я рядом с таксименом. Я говорю, я ставлю машину, пойду за бензин. Я говорю, а как ты пойдешь? Ты почему не? Я говорю, куда тебя? И много там Кока-Кола. И там и она говорит, да не дает бензин без только с машины. Я говорю, как тебе зовут? Я говорю, Толя. Я говорю, это Толя. Это тебе не дают, там не дадут, да? Не дадут. И когда я шел, я говорю, Господь, я не иду от тебя. Я пошел и взял. Но это частный случай, это все равно не то, что я имел в виду. Да. Но это хороший пример. О, об этом я и говорю, да. Личности. Вы у меня на домашней группе. Как я вас формирую, вы будете их тоже. Хорошо? Вот она десятку. Она правильно ответила. Я из Феодосии там не один. И когда я прихожу, я провожу лекции по школе. Они, наверное, тебя называют Сандей. Второй Сандей. Действительно, это правильно. Бывает момент, когда я прихожу, люди говорят, пастор Сандей приехал. И самое интересное, когда я прихожу в школе, мне дают классы самые трудные дети. И говорят, наверное, тебе не будут слушать. Я говорю, они обязаны меня слушать. И когда они слушают, вы увидите завтра, они поменяют это мышление. А почему я говорю, то, что я им даю, нету у них, только у меня сейчас. И они получают это, и у них будет меняться. И лекция, которую я провожу, через неделю дети все стали спокойны, и преподаватель, директор приходит, Жан, что ты делаешь с нашими детьми? Об этом я имею в виду. То есть все говорят, у тебя не получится, за тобой не пойдут. А я говорю, а я пойду. Это то, как я с Черновецким поспорил, с Черновецким однажды. Я говорю, ты миллионер или миллиардер, а я пастор, безденежный, да? Я говорю, давай мы сделаем эксперимент. Вот улица, одна улица, вторая улица. Я стану на одной улице. Я буду только говорить людям. А ты станешь на одной улице, раздавай по $5. Я говорю, что через 2 часа все твои перебегут ко мне. Я буду только открывать рот и закрывать рот. Буду только открывать уста и закрывать его. И у меня будет длиннее очередь, чем у тебя, который раздаешь деньги. Вот это уровень. Это надо знать, что я сделаю вас. Я сделаю вас. Я являюсь лидером молодежного движения в городе Одессе. И у меня тоже разработана система поднятия лидеров. И, например, я работал со своей командой полгода.
Потрясающе. То есть это люди, которые уже готовы открывать свои общественные организации, которые уже имеют какое-то влияние в городе, которые уже знают, чем они будут заниматься, которые будут будущее за Богом. Потрясающе. То есть ты берешь ответственность. Это человек, который берет за них ответственность. Я сделаю вас. Вот, посмотрите. А они сами же не верят. Люди в основном не верят. Все скептики. Ну, у меня не получится. Даже не в то, что в тебя не верят, а в себя не верят. Ну, я не пойду, у меня не получится. Вот, только когда вы достигнете этого уровня, что вы заставите, не заставите, внушите их, чтобы они в себя поверили, в вас поверили, в себя поверили, и вы начинаете из них что-то делать, тогда вы личность. Вот это качество, ищите, делайте, что хотите. Если вы, надо поискать, каким образом себя сделать таким. Если вам нужно будет уметь жить на ретритах, каждый месяц проходить ретрит, сделайте это, чтобы только достичь такого уровня. Чтобы быть таким человеком, который сможет себя бить в грудь и выйти на любой аудиторию, на любой площадь и на любой улицу и говорить: эй, вот посмотрите на меня, я имею в руках ключ вашему будущему, я дам вам будущее, я дам вам жизнь, я ваш освободитель, я здесь, чтобы вас поднять, я вас подниму по-любому, чтобы стать таким. И вот это должен быть одной из самых главных вашей задачи. То есть, надо как это быть таким? Надо искать, чтобы что-то качало вас. То ли через проповеди, то ли ретриты, то ли уединение. Вы должны именно настолько быть уверены внутри себя сами. Вы должны быть настолько утверждены. Настолько у вас должна быть столько уверенности внутри, столько уверенности в Бога, столько уверенности в том, что вы знаете, столько уверенности в себе, чтобы знать, что я сделаю из любых людей людьми. Это надо, чтобы вы качали себя, или кто-то вас качал. Вот почему я делаю эти домашние группы, эти ретриты и так далее. Свидетельствует, что райисполкоме туда была возможность, меня пригласили специально индивидуально. Это значит, когда всегда и пригласили директоров тех, которые содержат район. И как раз здесь, вы помните, фестиваль был, когда открыли впервые эти точки. Я думаю, как раз, я встала и как начала говорить, я имею претензии, имею претензии к директорам базара, я имею претензии к директору Евробазара, и стала говорить по этому поводу. Он говорит, я имею разрешение, я встала и говорю, послушайте, вы матери и отцы для этого народа, мы здесь сидим не случайно, поэтому я просто призываю, чтобы вы откликнулись в своих сердцах и начала проповедовать. Потом села, после этого и сказали, еще кто-то хочет сказать. Ну и я сказала, я хочу сказать, они много говорили по поводу того, что много строят домов, но канализацию не проводят, воды нет, и всего остального. И я говорю, самое главное это человек. Если мы здесь поймем это, что мы строим не просто ради того, чтобы галочку построить, что эти дома строят. Но если мы поймем, что самое главное человек будет строить для людей, у нас все изменится. Поэтому это мы ответ. Те, которые здесь сидим, те, которые здесь принимают решения, мы им ответственны. Как я сделал себя таким? Я просто находил проповеди людей, кого я вижу, что точно он личность. Но у вас не надо было искать. Но у вас вы уже имеете ваш пастор, который, но вы не серьезно относитесь. То, как я относился, это, допустим, когда я встретился с человеком, который больше меня знал, и я чувствую, что этот человек знает то, чего я не знаю. Он что-то выше меня. Я брал эту проповедь, и я 2 года в уединении. Каждый месяц я слышал 14 часов. Я закрывал себе в уединении с понедельника до субботы. То есть, допустим, да? И 7 дней закрыл комнату и 14 часов в день слушал. 14 часов проповеди в день. 14 часов в день. 14 часов в день. 14 часов в день. Качал свой дух вот таким образом. И в этом не просто слышал, и молился. 2,5 года без перерыва. Нету одного места, чтобы не было.
Не каждый день, а неделю. Когда беру неделю единения, то есть неделю в месяц. Вот так, без перерыва. То есть надо вот так относиться. Если вы действительно... Что я спал, у меня проповеди в голове. Я дух этого человека стал во мне. Потом другой тоже пример такой. Я полгода, каждый месяц ходил в единение и слышал после 13 часов. А почему, откуда я знал, что 13 часов? У меня всегда были 7 проповедей по часу, и я должен 2 раза его слышать. И вот получается 14. Понятно, нет? И первое, я делала удар на знания, которые имеют свои на себя. Кого я увидела в церкви? Ольгу Ивановну. Помните, все советы, которые мы благословляем? Да. Она меня выгнала. Она не захотела с нами сотрудничать. Сказала, что есть православная церковь, даже не пустила нас в школу. Еще. И мы завоевали авторитет благодаря тому, что я вас учу в Боге. Вот этот дух я принимала, ту силу, те знания, которые вы давали. И сегодня могу свидетельствовать, что наши программы, которые мы делали, принял другой председатель совета. И мы находимся... Уже другой председатель. И сегодня у нас так проталкивает сам. Вау. Он нас рекомендует. Чудо Божье. Директор школы, он говорит заучу, говорит, вот, пожалуйста, эти люди, они пойдут и будут завтра у вас. Класс. Там, где были закрыты двери, сегодня, получается, не сбывается. Мы другой раз, небольшая группа людей. Сельская церковь, это небольшая численность. Но ваша Ленинская пятая, она настолько, вот этот лозунг, он меня каждый день и каждое утро... Никогда не... Большая группа людей, да. С организованной системой мышления. И я верю, что когда-то будет громадная реформа среди этих жителей. Потому что села погибают. И даже дошло до того, когда избирали сельские советы, ООН, то я пришла к своему председателю и сказала, что мы хотели бы сотрудничать с вами. Я поняла, что хорошо идти в министерство, я поняла, что идти хорошо в город, но мы здесь на вашей территории. Давайте будем здесь эту работу делать. Мы принесли 2 программы. И знаете, пастор, за все время впервые он говорил нам о том, в чем нуждается сердце. Аминь. Впервые. Только от того, что еще не накачали свои мышцы. Еще у нас нет той команды сил, чтобы с ним встать и сделать то, что уже... Это, брат, это значит, брат ответственность за целое село. Это об этом я говорю. Или за целую страну, или за 3 села. Вот. И можно еще дополнить. И вот последнее мероприятие, которое проводили в село. Это большие победы. Может, кто-то со стороны меня не поймет, но за все время у нас 3 православных священника, 3 церкви русского патриархата. Мы начинали с того, когда они нас выходили, гнали, ругали, срамили, там, унижали. А вот впервые в сентябре мы проводили параллельно через дорогу. Я просто сама хожу, к ним низко склонив голову, они мне пинают. Слава тебе, Господь. Слава тебе, Господь. Чудо. Чудо. Класс. Спасибо. Знаете, только что вот полностью провела такую параллель и поняла, что вот 1,5 года назад я поехала в село, взяла ответственность, открыла женский центр реабилитации в селе. За это время уже много девушек прошли реабилитацию, сейчас многие проходят адаптацию уже. Поднялся один наставник, один руководитель центра. Несколько недель назад я передала этот центр. И я могу сказать, что эти люди, они приходят не то, что не верят в себя. Мои слова были: ты в себя не веришь, живи моей верой, я в тебя верю. Да. Я знаю, что сегодня это личности, которые попадают в домашнюю группу к пастору СНД. Я сама в домашней группе. И девочки эти попадают, пишут контрольные работы, проходят ретриты. Они развиваются как личности, они получают образование. То есть я считаю, что вот в этом это лидер, то, что, да. лидер и личность, да? Пастор, много лет я упала в эти проблемы, приюте, это маленький, и мы через общественную организацию, через акции начали брать ответственность. Да, проявляв антивирусный пакет, она сразу об общественности, мы никуда не поедем, а уже мы ее общественную организацию пригласили, совет общественных организаций, область, город, область, плюс у нас данная ответственность за против года, там стало обратились медицина, врачи, медицина, Донецкой области. У нас акции сейчас такие вот работают в правильном города. И исполком сразу обратил на это внимание, и мы хотим взять
это мама, которая одиночная, мама с маленькими детишками, говорит, а у нас есть садик. Класс, здорово. Господи, куда не нужно? Но как раз нужно ходить. Я как раз хочу об этом говорить. Вот тут этот пункт, который я говорю, что лидер познается по тем ответственностям, которые он не только готов брать на себя, но которые он берет. То есть вам надо ходить, как Иисус. Идите за мною. Я сделаю. То есть вы должны сами идти стучать. Я беру ответственность за это село, как моя сестра, наш пастор. Там. Я буду брать ответственность. Я могу. Я знаю, в чем вы нуждаетесь. Я могу решить ваши проблемы. Я знаю, как решить эту проблему этого города, этого села. Вот смотрите на меня. Дайте мне испытательный срок. Дайте мне проблемы. Любые проблемы. Я знаю, как решить. Я принесу ответ. Вот что это лидер. Лидер познается. Он может брать ответственность. И не только поболтать исчез, а и довести дело до конца. Я хочу свидетельствовать. В этом году я прошла ретрит первого уровня пастора Фандея. Благодарю, поскольку сразу после ретрита у меня произошли большие изменения. Господь вернул мне мою обетованную землю. Я 7 лет не могла появиться. Вернул меня в Крым на мою землю. Также в течение недели я присутствую на собрании садоводов на мой дом. Сюда человек 300. Я пришла просто случайно. Я спрашиваю, для чего ты меня ведешь сюда, на это собрание? У меня не было семьи, я не знаю, что здесь творится. Однако собрание надо идти, поскольку от моей семьи никого не было. Подожди, Суть в том, мы говорим о том, что кто может лидер повести за собой. В данном случае, когда началось собрание, и я услышала, когда идут оскорбления, в буквальном смысле слова, на всех садоводов, на рудня, люди запуганные, не могут дать ответ не председателю. А что вы сделали? Значит, я веду к тому, что пришлось мне, я стояла буквально там, пришлось мне выйти и сказать: остановитесь, люди добрые, что творится? Значит, давайте поставим по-другому, давайте изберем председателя, секретаря и будем вести нормальное собрание. Вот. Кто-то начал шуметь, кто-то сказал: ну вот будь и ты, если такая умная. Я говорю: хорошо, буду я. Вот. После этого начала вести собрание, предоставлять слово людям. Вот, провели собрание нормально, естественно, я выступила, указала на ошибки конкретные, что нужно было сделать, потому что жена там выступала в защиту. Но это тоже частные случаи, да, как пастор Роланд говорил. Но я имею в виду глобальные случаи, что мы уже все поняли, уже следующее куда-то мы не пойдем дальше. Следующий пункт, что с лидерами пастор начал говорить. Это должен быть такой пастор, такой человек, который дальновидный, проницательный, дальновидный человек. Человек, который умеет предвидеть обстоятельства наперед, который видит и планирует на 5-10 лет, который видит тренды, как говорит наша сестра наша, который видит, что может быть, который предсказывает, предвидит и предсказывает обстановку, и может с учетом этого и благодаря этому планировать на будущее. Он сегодня делает шаги согласно с тем, что он хочет видеть завтра. Его сегодняшние шаги не хаотичные. Они шаги, которые направлены на то, чтобы иметь определенный результат завтра. Запишите такую фразу. Человек, который способен видеть завтра, будет контролировать это завтра. Это завтра, да? Или как? Будет обладать это завтра. Умение предвидеть. Человек, который предвидит завтра, или который умеет предвидеть будущее завтра, он и будет контролировать, он и будет обладать этим завтра. Поэтому, когда я направляю людей, допустим, в ОС сегодня, это потому, что я вижу завтра. Когда я, допустим, сказал, чтобы все, которые у меня на группе, начали регистрировать ОО, они очень часто, многие не понимали. Кто-то даже выступал против, кто-то даже возмущался.
Но когда завтра пришло, после ОО, они могли попасть в ОС. Они те, которые меня, ушли даже из моей группы из-за того, что не понимали, они потом все с покаянием пришли, Боже мой, если бы мы делали, но они же не лидеры, они нормальные, просто обыкновенные люди, они не видят то, что я вижу. И, допустим, когда я сегодня тоже говорим об экономической структуре для посольства Божьего, кто-то тоже возмущается, кто-то даже уходит из церкви из-за экономической структуры. Но теперь я вам уже по секрету сказал, что будет завтра. Уже через полгода что будет. Благодаря той структуре, которую мы даже еще не запустили еще. А я уже не буду говорить, что будет через 5-10 лет. Потому что лидер, на то он и лидер. Он не живет только сегодняшним днем и от ситуации в ситуацию, как это сказать. От случая к случаю. Он не живет просто от случая к случаю, от случая к случаю. Он не просто реагирует на, что там случилось, надо, или он не просыпается и думает, что мне делать, что делать. Я не знаю, куда бежать, что просто реагирует на какие-то случаи. Это обыкновенные люди так живут. Но лидер 21 века или пастор 21 века, он должен по-другому мыслить. Он должен мыслить только измерениями будущего. И сегодняшние его шаги связаны с стратегическим видением, которое у него уже поставлены. Теми задачами, которые он хочет решать. Поэтому меня нельзя понять из-за этого. Потому что я не живу видимым сегодняшним днем. Меня здесь нет, я на будущее живу. Поэтому я сегодня, допустим, живу только... Я даже не хожу проповедовать по воскресеньям. Я живу только ретритами и так далее. Кто-то думает, а как это так? Здесь 1000 в зале, а ретрит только 50. Вот так. Я лучше буду работать с таким 50, которые я смогу прогнозировать будущее с ними, чем те 10 тысяч, которые я не смогу прогнозировать будущее. Люди, пастор 21 века, он думает о будущем и начинает смотреть, что он может прогнозировать, что он может видеть на будущее, и начинает свои все действия организовывать так, чтобы они работали на результат на будущее. Я не знаю, понятно или не совсем понятно? Но в чем тут будущее-то? Но я здесь другой, у кого есть практический пример к этому пункту именно? Будущее. Я хочу понять, вы поняли то, что я говорю или нет? Да, давайте. Да. Да. Вот это уже давно видно. Но в основном, согласитесь со мной, основные массы, даже мы, которые присутствуем здесь, так не мыслим. Правильно говорю? Мы живем сегодня. Вот то, что он сейчас говорит, это называется дановидность. Вот поэтому вам нужно тоже начинать думать, как мне в себе развивать или развить это качество дановидности. Одно из способов, как вы можете развить это качество в себе, это наблюдать за действием человека, которого вы можете возле себя видеть, что он такой человек, что он дановидный. И начинать изучать его поступки, его действия, его решения, и что он делает, почему анализировать, задавать вопросы. И таким образом вам будет отчетливо видно, вот что пастор делает, вот что он имеет в виду, вот он, почему он это делает. То есть нельзя застряться на сегодняшний день и на сегодняшние проблемы. Допустим, если обо мне говорить, да, то моя сегодняшняя проблема, моя сегодняшняя жизнь, которая должна быть, которые обстоятельства, но проблемы,
проблемы, обстоятельства хочет, чтобы мы с вами, отец, чтобы мы с вами сосредоточили на них. Люди, которые живут проблемами и ситуациями, обстоятельствами своими, они не могут жить в будущем. Допустим, представьте себе, у меня суд в пятницу, да? У меня судья, вся страна об этом говорит, они строят планы, как что со мной делать. А я наоборот. Я строю будущее. Я думаю об апреле. Я думаю о том, как финансировать структуры. Я думаю, как все это делать. То есть, человек, который хочет жить в будущем, быть дальновидным, он не должен жить сегодняшним. Потому что ты не можешь жить здесь и там одновременно. Здесь ты только, такие люди, они только проходят через это. Но они живут ведениями завтрашними. Они цепляются за завтрашними, но будущим невидимое. Хотя это будущее невидимое, нереально. Это как он фантазер, больше похож. Как это, какое слово еще? Это как будто он живет иллюзией. Как иллюзионер, как человек, который просто живет. Допустим, я сейчас создаю эту экономическую структуру, не вижу, еще никого, ничего нету в руках. Ничего же нету в руках. Но это и есть дальновидность. И жить не иллюзией, а планы, расчетом. Вот, допустим, он сейчас закупал эту землю, да, здесь. Кто его знает? Продастся, не продастся. Но сейчас же надо решать проблему. Ему надо было строить себе дом сейчас. Или наоборот, детям отправлять детей в школу. Или какой-то костюм себе купить. А он наоборот, это какую-то гробил, какую-то землю. И не знает, что там будет. Это дальновидность. Конечно, есть авантюру. Или как это, авантуризм. Или как это еще называется? Нет, авантуризм. Авантуризм это когда человек просто делает такие покупки и не думает. Наивность, да. Есть тоже, да, есть наивность, когда человек не просчитал все. Но дальновидность это когда ты все просчитал. Ты знаешь, ты уверен, что это получится. Потому что, не только потому, что ты уверен, ты заблужден, а потому что это подтверждено какими-то делами. Но люди в основном не могут быть дальновидными, потому что они живут конкретикой. Сегодня это конкретика. Сегодня это, это пощупать можно. Можно, это конкретная почва под ногой. А там вода, на воде надо ходить. То есть, нужно его просчитать так, надо его, спланировать так, чтобы ты точно знал, что выйдет у тебя. Надо рисковать. Вот лидер только так живет. Он живет невидимым. Потому что все видимое, это 2 Коринфянам 4:18. Все видимое это временно. В этом месте, в котором мы сейчас находимся, это хорошо, но это временно. Все видимое временно. Все невидимое. Вот и великие лидеры, и пастор 21 века, он должен жить именно этим невидимым. Планами невидимыми, стратегиями, проектами, но которые просчитаны хорошо и которые уверены, что точно будет. Кто-то понимает? Вот. Громче. И несмотря на видимое, пастор живет целью. Да. Мы являемся частью Молодец. цели. И если мы Молодец. часть цели пастора, да, мы своего пастора взяли, да, 100 килограмм, то я спросила пастора, я получила просто отправить. Для чего мы должны быть мобильными? Для чего мы должны быть актуальными? Для чего? Для того, чтобы достичь вот этой части. Выполнить свою часть пастора, да. Но для этого пастор просчитал все шаги должны быть стратегически поставлены. Они стратегически уже поставлены. И не важно, что сейчас происходит вокруг, какие обстоятельства, ситуации, уже не важно. Есть вот та глобальная жизненная цель, мы идем все туда, и мы достигаем цель пошагово. Молодец, просто умница. 500 миллионов у нас есть, это моя жизненная цель. И что бы со мной не делать, штурмить здесь пока. Штурмить, а я фокусирован туда. Делаю все шаги, да. Я там. Я делаю шаги, которые только к этому меня ведут.
То есть это, ну, как именно, рутины. Все мои рутины, я делал только свои рутины. Рутины, которые меня туда доставят. Именно этими рутинами я и делал. Я не отвлекаюсь на этими штормами, которыми я не занимаюсь штормами сегодняшнего дня. Я вот там. Ну, вы уловили, да? Вот кто-то еще может скажет по-своему, да. Слушайте, между прочим, вы когда уезжаете? Это воскресенье. Слушайте, Ярослава, ты можешь устроить, чтобы она ко мне попала обязательно? Это наш новый пастор, она меня даже не знает. И со мной никогда не столкнулась в таком ответственном месте, в таком тяжелом месте. Поэтому я обязательно найду для вас время, чтобы вы не приехали так далеко и еще со мной не поговорили. У нее потрясающая фигура, да? Такая высокая. Я это еще и заметил. А? Потому что, когда обычно девушки такие красивые, они уже не так, ну, когда они такие высокие, они уже не так симпатичны. А она наоборот. Идет ей эта фигура высокая такая. Так что в Яруше надо это использовать, между прочим. Это товар ваш, это продукт. Да, это ресурс. Надо его использовать, чтобы мужиков, ваша церковь должна быть наполнена мужчинами. Да. То есть красивая девушка на сцене, высокая, элегантная. Как кто-то говорит, как модел мисс России. И она еще и пастор. О, а они хотят юбки, а вы ему говорите, нет, вот есть юбка, вот, за которой я держусь. Небо, Иисус. Они за девушку хотят, а ты скажешь, а ты перенаправляешь их внимание на него. Да, извините, я вас перебил. И их суммаризируют ситуацию несколько компаний, где-то курсы, ребята я сказала ребятам, чтобы они попали, потому что я не видела, я видела, что как будет много власти по видеть. И они приняли, во-первых, во-вторых, они завели свет, и они получили премию, как самая запоминающаяся организация. Если бы они обратили внимание на проблемы, что их не воспринимают, это самое, не реагируют на них, они бы не достигли этого. Но благодаря дановистности пастора, лидера, она говорит, не, идите туда, она видит то, что они не видят. Ребята пригласили как раз в Сомалии, именно они пригласили работать в идеи молодежи позитива администрации. Также пригласили проводить что на самом деле я ожидала, что что-то такое. Это как есть организация, что мы даже не ждем. Когда мы умеем видеть, когда мы работаем на будущее, мы всегда получаем то, о чем мы не могли видеть сегодня. Мы всегда получаем то будущее, которое мы не могли даже предугадать. Церкви наполняют люди, которые не имеют этого видения. И очень важно нам объяснить то, что мы должны безусловно следовать видению пастыря. Потому что я заметила даже в нашей церкви, и даже люди, которые, я так думаю, что они понимают полностью видение пастыря, и они могли говорить что-то плохое, когда начинались и ОО, и ОС, и когда вот сейчас структура строится, вот, и они могут отзываться как-то негативно
на первых порах. Но я так понимаю, что мы должны вот эту дальновидность, мы должны доносить людям, что следование пастырю, безусловно, и малейшее непослушание – это уже бунт, это дух бунта внутри. И вот, это то, чем я на сегодняшний день, что мне хочется, вот всей церкви сказать, и то, что мне хочется, донести до каждого члена церкви, что если ты еще не понимаешь, зачем это делается, то ты будь добр, потому что перед тобой стоит человек, который просчитывает все на 50 шагов вперед. Потрясающе, просто потрясающе. Спасибо вам большое. Это и есть наша проблема. Человек не видит то, что своего лидера видит. У него нет этой дановенности, и он начинает осуждать. Вы что, не слышите это? Это вокруг. Он не понимает, он начинает это осуждать. Никогда нельзя осуждать то, что человек не понимает. Доверься. Если ты действительно входишь в это видение, ты будешь доверять. Это то, что и мешает видеть будущее и осуществлять это будущее. Дівчата ділились откровеннями після ретріту, і одна найбільше була шокована, але вона впевнена, тільки прийшла в церкву, і пастор Стандей для неї це такий, що-то таке далеке. І от вона дуже радувалася, що одразу нас побачила тільки кілька місяців в церкві. І вона розказує, що, каже, у нас п'ятниця, субота, неділя ретріт, вівторок суд, пастор 3 дня з нами, пастор 3 дня проповідує, сміється, розказує, каже, я б уже плакала, десь закрилась, молилась, бігала там, якісь гроші кудись носила взяти, каже, а він 3 дня тут, а через 2 дня суд, тобто він що не переживає, він знає, що буде все хорошо. І для неї це був шок, вона каже, в мене тоді взагалі немає проблем. Про що я думала, коли сюди їхала? Потому что она правильно заметила, нельзя жить этими проблемами твоими. Вот, давайте я вам скажу мою тайну. Каждый раз, когда у меня какая-то проблема сейчас, я знаю, что выход только в одном. Надо придумывать какой-то другой проект. Всякая проблема, которая у меня сейчас, это подсказка, что надо придумывать, надо что-то другое придумывать, другой проект. Именно созидательный проект. Проект, который на будущем бросает. Вот, чтобы я должен, это мой выход, чтобы я не зациклился на этой ситуации и на этой проблеме. Чтобы я не жил в этой проблеме, чтобы как капкан эта проблема меня не закрыл внизу. Я должен выбраться, придумать какую-то другую проблему для себя. Проблему решимая проблема, которым я могу заниматься решением. И очень много разговоров было, конечно, все негативно. Попав в домашний пастор Сандею, я приняла это решение один раз, что нас и все это просто. Результат, я вам скажу, на сегодняшний день у меня попало к моей домашней 3 человека в пастыре, они прошли уже по 2 месяца, они написали, что все контрольные, а они, что еще я помогаю в пастыру момента, там прошло несколько человек, помогали проводить видеокурс, лидерских школ. Я им тоже помогали домашним. Но это все благодаря пастырям, потому что те, которые принимают, им надо помочь. Люди хотят делать что-то, но те, кто принимает, мы помогаем. Это первое. А второе, как я хотела, положительно видеть. Муж видел, кстати, много. Девушки делаем, но он со стороны наблюдал. Но всегда он готов помочь. У него открыта была организация. И я как-то относилась к этому, но всегда помогали. Но в этом я видела это именно истории, потому что наша работа, она уже не была такой актуальной. Все она знала и так дальше. И сейчас моя мировая, я дальше разбираюсь, я видела в этом перспективу, потому что мне до этого хватило. Я вам скажу, на сегодняшний день, благодаря тому, что я только помогала, и нас даже чисто школа, Вау. Класс. И что мы делаем? Мы просто людям закинули такую идею, потому что, влада, они это принимают. И мы выдали удостоверение гражданам, масштабно как это. Класс. Фотографировать.
Ницше палища и тому подобное. Это все бросать на сайт даже нельзя, потому что городка это не принимает. Мы просто они этого не делаем. И на сегодняшний день, когда мы против какой-то хостовой города, мы говорим, что и он пришел расстроиться, потому что он все эти ситуации это пропадало. И никогда не учащает Бога в себе. Потому что ты идешь восстанавливать правду и истину на этой земле. И просто послушайте, прошло 1,5 года, главы администрации его уволили. Главы даже администрации это новая власть. И образование. Он строил всех. Его рекомендовал и представлял сам глава Чечёва и поэтому для всех был просто шок. Это доказательство тому, что когда мы идем творить суд и правду на своем земле, то всегда будет избирать тех, которые нам нравятся. Класс. Спасибо. Я, по-моему, дам руку видел раньше. Хочу сказать вам спасибо за финансовое учение, которое вы учили в церкви. Я его применила в пасторе. Первое, что мы сделали, Сельская церковь сели ежемесячно на строительство программы здесь, в Посольской жизни. Сделали расчет и взяли 2 кредита. И Бог нас благословил, мы построили свое помещение на 50 человек. Вы что, все? При той инфляции, которая сегодня, так Бог дал такое времени и понимание, я очень благословена теми учениями, которые вы говорите. Окей, давайте мы пойдем дальше, а то мы... Опять, сколько времени осталось у меня? Когда нужно закончить? Ну, сколько? Во сколько надо закончить? 45, хорошо. Следующее. Пастор 21 века должен быть гибким лидером. Это человек, который, он должен быть человеком, который способен меняться, не подстраиваться, но менять себя, ломать себя. Меняться, но менять, то есть быть гибким. То есть если он что-то делал раньше, он должен быть достаточно гибким, чтобы перестать, начинать что-то новое делать. Он должен быть достаточно гибким, чтобы бросить один проект и начать другой проект. И не зацикливаться на какой-то. Не просто быть в своем уме и делать только то, что он видит, как он понимает. И если другое понимание приходит, новое понимание, лучшее понимание, он должен быть достаточно гибкий, чтобы забросить в старое и начинать новое. Но вы понимаете, что я имею в виду? Для того, чтобы продолжать быть актуальным лидером и пастором в 21 веке, надо быть постоянно меняться. Нельзя говорить, что мы всегда так проповедовали, только так будем проповедовать. Нет. Если что-то лучше ты видишь на дворе, надо быть готов это принимать. Нельзя говорить, что я не понимаю, что такое допустим. Если это что-то новое, это гибкий пастор, он берет это новое. Он не говорит, я это не понимаю, я не беру. То есть, если что-то другое, то надо быть постоянно готов меняться, перестраивать все. Даже все перестроивать, все то, что у тебя раньше было. Все то, как ты знал. Это понятно или нет? Потому что все люди, которые отпали сейчас от посольства Божьего, это все связано с этим. Недостаточно гибкости. Они, особенно пасторы, они привыкли к тому, что вот так церковь делается у них, так делалось всегда, удобно. То есть жизнь спокойная, безмятежная. То есть все хорошо идет, все, зачем что-то менять? Да, вот и это проблема. И они даже уходят из посольства Божьего. Я даже хотел, вот сегодня у меня будет какая-то маленькая встреча с моими лидерами. Я хотел им задать этот вопрос. Но, может быть, я вам задам этот вопрос, чтобы я мог слышать Божьего мнения. Я не понимаю это, то, что сейчас, я сейчас вам расскажу, чего я не понимаю. До меня не доходит. До меня это не доходит. Но, может быть, вы мне поможете, будучи русские, украинцы. Вы воспитаны в этой культуре. У меня другая культура. Я много чего шока пережил в последнее время. И это еще одно, которое я еще не нашел выход, объяснение. Которому я еще не нашел объяснение. Допустим, посольство Божие. Это махина, да?
Это большое движение. Вот, пастор, вы слушайте внимательно этот вопрос. Может, вы меня выручите. Это большое движение, которое имеет имя, авторитет. Все знают. То есть, никуда не денется. То есть, это последнее слово церкви, да? В Европе самая большая церковь. И ты, пастор в этой церкви, допустим, пастор София, или Зуба, или кто-то еще, кого вы знаете, кто-то Коробка, или кто-то, кто когда-то был здесь, да? И что-то случилось, ты не понимаешь что-то, да? И ты принимаешь решение выйти, отколоться и делать свое маленькое какое-то, которое никто не знает, и никто уже не услышит вообще никогда в жизни. То есть, когда ты в маленьком, большом это корабле, ты вместе со всеми звезда. Ну, вы понимаете меня, да? То есть, ты на этом большом движении, и ты там наверху, ты совместно делаете большой эффект, большой движение создаете, да? И ты на виду, тебя знают, ты кто-то, ты актуальный, ты личность. Но, допустим, люди уходят, это что? Отсутствие дальновидности, или отсутствие стратегического мышления, или вот это совпадает с этим, или отсутствие гибкости. То есть, допустим, я был бы в депрессии, если бы я на их месте. Допустим, София, допустим, да? Она здесь была героем. Второй человек, можно было сказать, после пастора Сандей, да? И теперь я дал ей, 600 человек. Она думает, 600 человек это уже много, да, может для кого-то это много, но это же все равно не посольство Божье. 600 человек это уже много, если только у тебя уже есть план или проект, как это 600 превратить больше такое же, как посольство, не хуже. Тогда ты мог бы уйти. Я бы так действовал. Я бы мог бы уйти, когда я знал, что я сделал то же самое, или не хуже, или больше, чем посольство. Но что случилось? 2 года, или только прошло, или 3 года, да? И 3 года было еще могла удержать это 600. Сейчас я слышал, что даже достанет, да? Да? Так говорят, что даже достанет, уже нету 100 человек. И ее уже нету пастора, она уже не пастор. Она уже потеряла церковь, и церковь уже развалилась, можно так сказать. Вот, что это, как люди, это отсутствие дальновидности или что? Или, допустим, Коробка. Все знали Коробка, она здесь была звезда. Да? Но сейчас вы кто-нибудь слышите о ней? Все. Ты была личность, у тебя имя было. И сейчас вообще ноль. Все, пропал. Почему они не могли это предвидеть или думать, что лучше, чтобы я здесь менялся, лучше себя ломать здесь, но быть в теме, быть актуальным, быть живым, чем, отойти, а потом пропадать вообще. Или зубы, допустим, Володя, зубы и так далее. То есть, это же была церковь, где около 1000 человек. Сейчас 150 или 100 человек. То есть, люди, зачем надо было уйти, чтобы потом стать никто, чтобы вообще пропасть, чтобы вообще их не видно? Зачем? Когда ты можешь быть в движении, даже если ты не кто-то, за счет того, что у вас лидер, у вас это самое, ты можешь, у вас много, ты можешь продолжать быть актуальным. Вот что это за менталитет? Как это понять? Люди что, не видят или не думают наперед? И они решили, что они все просканировали вас полностью, и все взяли. И они решили, что такое вот течение, гонение, а они это сделают мягче, это сделают более красиво, и они выплывут и будут более успешными. Они посчитали, что они все взяли от вас, потому что они очень долго были самыми приближенными. Но они ошиблись. То есть они все-таки надеялись. Они все-таки надеялись, что у них получится. Я думаю, да. Потому что в том, в чем они двигаются в том, что вы давали. Тогда. Да.
На то время. Репцентры, они в этом акте, они в этом и двигаются. Что было на тот момент. Но у них нет нового. Потому что они думали, что это они уже смогут сами, да? Но они решили, что они все получили от вас. Что у вас больше ничего нет. Ничего нет. Чему можно научиться? Я понял. Кто тогда с верой? Хорошо. Да. Но никто же не сказал, что ее жена была лучше. Вы помните, хитро помышли. Они забыли уже, что московская душа. Они забивают, да? Забыли. Вот есть вот оно мое. И я думаю, что... Мое, да? Мое. Моя хата с краю, да? Я думаю, что их помышление, когда люди, вот это мое, и я, вот это, я же сейчас это сохраняю, забываю, что помазание это и благодать, да? Апостола, возвращение пойму. Первое, думаю, это присваивание, теперь Присваивание. везде делали свои собственные личные собственных сил, и второе, они пытались уже да. И страх вот на журавля надо держать, журавлем надо идти. И где гарантия, что идет? Один человек. Хорошо. Поэтому, чтобы подытожить, я просто скажу, что это слово самонадеяние. То есть они все-таки думали, что у них получится, да? Да, потому что на самом деле идут рядом с вами, имели какие-то методы работы, какие-то ключевые моменты, они взяли это в свою жизнь. И когда пришел момент выбора, выбор был в пользу трусости. Выбор был в сторону трусости. Потому что если бы было бесстрашие, если бы была благодарность, остались бы возле вас. Не было отсутствия благодарности, я считаю, в сердце. Абсолютно отсутствие. И есть присваивание себе чужого. Да, это все понятно. Это все правильно вы говорите. Но я ответ другой. Давайте повторю вам вопрос. Почему люди, имея все, авторитет, вот первая пастор, которая Татьяна, она правильно, она ответила четко на мой вопрос. То есть люди здесь были, теперь они вышли, и они никто. Здесь они были всем. Они, конечно, не хотят быть никто. Все хотят, или может быть действительно, может быть хотят быть никто, действительно. Есть ли такие люди, которые не хотят быть личностью? Просто хотят жить себе в семье, но я буду свой дом, своя семья, чтобы у меня не было проблем. Может быть, они хотят вот так. Или наоборот, может быть, они тоже хотят успеть. Вот она дала ответ на этот вопрос. Теперь они никто. Это их желание стать никто? Или И россияне сказали, может, неправильно. У нас исторически сложилось так, у нас тут гей. Мы все хотим быть кем-то, не почитая никого. И это не зависит. не посчитав? Вы поймите, вся ситуация политическая. Почему сейчас в основном, в принципе, нету лидера такого, какого мы же все хотим быть гейтманом. Вы понимаете, мы хотим... Да, я знаю. Там, где 3 украинца, там 2 гетмана. Там, где 2 украинца, 3 гетмана. Они же были возле вас. Я вам скажу так, человек, который видел вас и... Я практически уже одинаково смотрю, что на вас, что на них. Они же были большие. Они же были большие. И они были в своих глазах тоже большие. Они же возле вас близко. Вы извините меня, они каждый ваш уже прыщик, кстати. Они же стали знать вас по плоти. Они знали все ваши недостатки. А мы же видим уже совершенно другое. Уже нам недостатки, это, извините, нам уже до лампочки. Мы хотим жить и хотим стать лидерами и личностью. А они почему не ушли? Они стали... слушайте. Они превознеслись над вами. Они решили, что... Они же тебя не хуже вас считают. Да. Они же тоже гейтманы. Вы свой, гейтман, лидер христиан. Да. И они тоже лидеры христиан. То есть они считают, что они смогут делать то же самое. Чем они хуже вас? Они тоже лично, они такие же, как и вы. То есть, я считаю, это вообще наша проблема всей нации. Мы не можем консолидировать людей в обществе, потому что, я тоже в какой-то там степени, лидер политический, все. Это очень тяжело, поймите.
всех, только ты То есть, поднял. нет, ну они же посчитали меня раньше все. Нет, да? Пастор, они стали нам войти. Они уж чересчур слишком глубоко. Вы когда покаялись, да, там было 19 лет, вы посвятили себя Богу, вы умерли для себя, вы потеряли себя. Для вас, кроме Бога, ничего нет важнее. Вы не ищете своего. Для вас важно только Бог, и чтобы Его царство было Да. на земле. Это моя Все жизнь. остальное приложится. Да. А люди, ну, это наш менталитет, это Украина. Мы ищем свое, потому что, ну... Но они же не искали раньше, или искали? Но мне не хочется думать, что все 15 лет, допустим, что коровка искала своего. По-моему, нет. Или что София, да, можно было так сказать. Может быть, неосознанно, то есть, ну, она может, как бы были правильные, знаете, благие намерениями ведут дорогу. Но то есть, если нет правильного основания, фундамента в самом человеке, если нет личности, которая готова умереть за Царство Божье, за Бога, тогда ну, не дойдет до этого. Я думаю, что здесь вопрос в том, что просто надо в сердце. Вы видите, неправильная мотивы, это эгоистичные. Но даже эгоизм, допустим, для меня эгоизм, это значит, я сейчас уйду, потеряю то, что у меня есть. Нет, даже эгоизм, я говорю, нет, я не уйду. На вас крест поставили. На меня уже крест поставили. Пастор, они построили авторитет и свою репутацию на той платформе, которую вы им дали. Да. И на том авторитете, который вы им помогли построить, Да. доверили им. И когда пришли трудности, когда пришли испытания, ваша репутация, она очернена. И Да. они понимали, как благодаря дальновидности, она будет еще более очернена. И поэтому они побоялись потерять свою позицию. Эгоизм, да? Сейчас эгоизм искали. Они строят свое имя как раз на объединении тех, кто вышел. То есть они ищут новую платформу, создают свое имя. То есть это все равно ради я и моего имени. Не Царство Божие. Значить, чисто українське західної України. Має батьки дуже старшого віку, радянські, яка виховується політика в тому регіоні. Все ж звичайно класно, але Видите, они все стою, чтобы видеть твое лицо. приклад лідерства. А хочеться бути лідером, щоб люди розуміють, як правильно. Значить, треба Хочется быть первым. Да, Першим. быть первым. И это наш. Я не знаю цього питання, але після вашого питання я зрозуміла, що можливо, я не знаю, що вона думала, але можливо, це іменно мала на увазі не наш церковний спільний наш корабль, а де от Вы знаете, много есть факторов, и я тоже наблюдала за пастором Галиной. Это уже княжество, оно началось еще за 3 года до того, как она вышла из церкви. И мы с ней ездили, мы ездили с хором, с ней по всей Украине. И вы знаете, я видела ее там. Там я видела ее совсем другой, чем она была здесь. Она могла позволить себе такие вульгарности, по поводу, знаете как, пастор, она колоритный человек, да, но это было настолько, например, в церкви, она там сказать, сейчас я не помню, какой-то сленг из употребления мирских людей, при проповеди. И мы, не только я одна обратила внимание, но и мы накрыли головы. Вот так наклонились, нам было стыдно, потому что люди все просто были, как-то там, например, кто-то там батон крошит, что-то такое в таком плане. Но это, знаете как, это шло дальше, мы за ней смотрели, а в церкви, когда я ей сказала, пастор, вы начинаете проповедь, вы ни одну проповедь не доводите до конца. Не было учения, перестало учение. Нас перестали агитировать, идти на лидерские, принимать гостей. Нас от этого отстраняли. Мы как будто бы не участвовали в церкви. Это одно мое наблюдение. Потом, мне кажется, что у нее, это тоже мое наблюдение, я не могу сказать это точно, но корень горький у нее в сердце появился. Я помню, как она говорила нам о фонде Рэйчел, и она думала, что она будет возглавлять этот фонд.
Это было вот близко с ней мы разговаривали, когда ей вот этот, по-моему, этот корень зародился еще и тогда. Это второе. Третье, что я наблюдала, она, пастор Ирина, они пошли в Островскую духовную семинарию. И когда мы тоже общались, мы, может быть, близко с ее родственниками общались, и прозвучало такое. Но вы знаете, я сейчас скажу такое, пусть это не в оскорбление, но пастор Галина, мне кажется, что она где-то потеряла себя, она не захотела подняться, вот войти в это новое, она не захотела стать, пусть пацаны бегают, пусть молодежь, вот пусть он их и строит, а у меня есть мое княжество. И был такой момент, что человек, мы были у нее на даче, она обзавелась котами, 12 котов в домике, и она пришла, имела такую, извините меня, это уже не годится, она, например, могла приехать в шубе, а она отписанная котами. Это непозволительно человеку в таком, качестве, вот в таком статусе, и опуститься до этого. Мне кажется, где-то у нее вот эта внутренняя обида, вот это все, и она правильно. И с ней остались те, кто приходил на проповеди, и им нравилось, когда пастор Галина с ними шутила, когда она дуже колоритно, прибауточки разные делала. А те, кто хотел слова, и кто был заквашен словом, который, не сдирая на нее, ходил сюда, в центральную, те остались здесь. Там много корней. И вот это одно из них, они объединились. Теперь вопрос. Такие люди, они не осознавали, да, что если они отойдут, что они уже не сохранят. Они не видели это, да? Нет, они ожидали вашего падения. Они жили в ситуации. Они хотели еще показать, что они праведнее, чем праведнее. Потому что Галина, например, она говорила, что почему пастор не делает то-то и то-то, а я бы вот сделала, я бы вас вот так вот защитила. И вот именно эта книжка жизни людей нашла. Можно я скажу? Мне кажется, что все начинается с гордости. Потому что когда какой-то маленький осколочек гордости попадает тебе в сердце, то начинает появляться все то, про что мы говорим. Все эти нюансы. То есть то, что я задал вопрос, очень, очень близко к тому. Я не спрашивал, почему они сделали так. Вопрос чуть-чуть отличается. Вопрос мой такой. Они что, не осознавали, что они окажутся в такой состоянии, в которой они сейчас оказались? Они, получается, вы думаете, что они все равно рассчитывали, что у них получится, да? То есть они не поняли, что это благодаря это помазание, и благодаря они это имеют. Вас слишком много теперь. Мне уже принесли бумагу, что уже время пришло. Поэтому это не от меня зависит. Я же вам всем дал сказать, но мне не дают сказать. Уже сказали время. Поэтому, но... Это сформировало то, что люди поднялись наверх и захотели большие дома, большие машинки. Это очень подвержено всеобщему. Это не случайные люди. Этому подвержен каждый из нас. Пока вы здесь сидите, это... Да. Они стали отцами, в кавычках. Да. Понимаете? Это безотцовщина. Они не понимают смысл отцовства и передачи. Это вот это. Они не умеют, они не знают, их не научили. На самом деле, когда рыба выпрыгивает на берег, она что же в воде дышит кислородом? Но когда она выпрыгивает на берег, она там кислород. На самом деле воздух – это свобода. Находясь в океане, находясь в воде с пастырем, они видели себя такими же самыми. Но когда выпрыгнули, это свобода чрезмерно. Но рыба лежала. Молодец. Она умирает, она об этом не знает. Она думает, что это свобода, да? Она умирает, но она об этом не знает. Потрясающе. Она думает, что такой же кислород будет там, да? Они не видели последствия этой свободы. Она умирает, но она не знает, что она умирает.
нас много. Вот слово. А что значит нас много? Потому что когда мы в Севастополь прошли пастор с Чернига, да? А что значит нас? Ну, Ну, они сейчас никто. Все сейчас никто. Вот, допустим, у этого Антонина только один человек есть вообще. Нас много стало один человек. Погибших рыб много. На берегу, да, очень много погибших рыб. У нас українців такий менталітет, давайте будемо дружити проти вас, чи проти Петі. І збирається групка людей, які ніби от будемо дружити проти пастора Сандея. І ми, та групка людей, своїм авторитетом задавимо одного. Але вони цього не розуміють, що є дар. Вони забули, що є дар пастора. Призвання, помазання. І в кінці концов ця група людей починає сперечати за свою владу в цій групі. Так як от в Ковелі, ти кажеш, я сама з Ковеля з цієї церкви. І у нас вже друга група людей захотіла забрати так само, придавити і забути про дар. Саме забути про дар. І все Хорошо, а кто должен взять микрофон, короче? Кто у вас главный? Или нету главного? Продолжаем? Не. Есть администрация у вас или нет? Нету руководства? Вы самодержавие у вас здесь, да? Гетманство такое, да? Еще один пример по отношению, когда сам наблюдаешь за животным миром, и вот эта поговорка, лучше типа синица в руках, чем журавль в небе, но синица уже сдох. Она так красивая, такие примеры. Для того, чтобы ее держать, нужно усилие. В руке. А нельзя ее долго держать, ты заснешь, она вылетит. Так и получилось. Она ушла 600 человек, но она не думала о главном. Она не думала, она верила, что... Не думала, да, не думала. Всегда будет у нее 600 человек. О планах никто не думал. И она была на тот момент, думает, она царица, она пастырь, она первая, она будет давать указания, и все будет делаться. А под званием она стояла, она исполняла власть указания. Она была подотчетна. Под покровом. Подотчетна. А зачем? А я не хочу, чтобы они вернулись. Что вы... Да. Вот уже следующий пастор приехал.